Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Что же случится в вашей жизни нежданно-негаданно? Настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и смотрим, что сейчас у вас происходит в личной жизни. А что ж так вам плохо, ребятушки? Вы же такой, посмотрите, вы король пентаклей. Вы сильный, вы, в общем-то, обеспеченный, вы не бедствуете. Вы победитель по жизни. Вы, знаете, вот когда вот здесь льва оседлал мужчина, вы такой, что и в горящую избу войдете. Но вот сейчас у вас, знаете, как будто вас что-то подкосило. Вот какая-то ситуация в вашей жизни произошла, которая вот сделала из вас, из такого вот сильного мужчину, она сделала, просто разбитого в край человека, когда вот какая-то неопределенность, какая-то апатия, особо ничего не хочется. Вот, плохо, до такой степени вам плохо. Давайте посмотрим, почему вам плохо. Боже, да что ж такое? У вас настолько сейчас такой период тяжелый. Это связано с вашей семьей. Скорее всего, это разрушение семьи, это разрушение отношений, да. Некоторые из вас могут, знаете, кто-то, может быть, тянет в одиночку детей, да, вам тяжело. Жена могла как-то самоустраниться, да, либо же основное финансовые моменты, они на вашей шее. И вам довольно тяжело тянуть детей, несмотря на то, что вы финансово обеспечены, но все-таки, если тем более у вас и не один ребенок, то это дорогое удовольствие. Вы стараетесь заработать как можно больше, да, потому что вам есть куда тратить, вам есть на кого тратить. Я имею в виду, это не женщина. Женщины возле вас сейчас не вижу совершенно. Для серьезных отношений, я имею в виду. То есть вы, знаете, вам с одной стороны плохо, а с другой стороны вы не даете себе слабину, да, вы стараетесь как-то держать себя в руках, потому что вы сильный мужчина, вы победитель. Да, бывая наедине сам с собой, вы можете расклеиться, вы можете даже пустить скупую мужскую слезу, но так, чтобы никто этого не видел. Хотя, как говорят, мужчины не плачут, мужчины огорчаются. Я с этим не согласна. Во-первых, иногда прослезиться это полезно. Это уже научно доказано, что так наш организм очищается, да, через слезы. Пусть вы там закроетесь, где-то вас никто не увидит, но не держите все в себе. По статистике у мужчин намного больше инфарктов и инсультов, именно потому, что вы все держите в себе. Это мы, женщины, можем, да, нам плохо, мы можем поболтать, как-то сбросить с себя этот груз, негатив, эти негативные эмоции. Проговорились, и все, и нам легче. Мужчины нет, вы по своей психологии, вы обычно держите все в себе. И стыдно как-то, да, зачем жаловаться, и кому нужны проблемы и так далее. Я же сильный мужчина. То есть этих предрассудков, еще которые идут с детства, да, мальчики не плачут. Но это неправильно. Я вам советую, хочется, да, проплачьтесь. В этом ничего страшного нет, вы точно такие же люди, как и женщины. Почему женщинам можно плакать, а вам нельзя? У вас тоже есть эмоции, вам тоже бывает плохо. Поэтому я вам советую просто для здоровья вашего, для разрядки какой-то, проплачьтесь. Хочется, не нужно сдерживаться, тем более, если вы, допустим, один живете, если никто не видит. По крайней мере, у вас не будет этих инфарктов, инсультов, которые они 300 лет никому не нужны. То есть вы такой сильный мужчина, но сейчас вы сломленный. Вы очень сильно сломленный. И посмотрите, как четко вы сломлены женщиной. Женщиной довольно интересной, женщиной, любящей красоваться, любящей быть ухоженной. Такая вся из себя, да, звезда королевишна. Эта женщина вас убила наповал. Она сделала вам так больно, как никто никогда, наверное, не делал. Итак, смотрим, что же у вас случится
Нежданно-негаданно. Немножечко сейчас позитивчика, да. Смотрим, что у нас тут будет. Кардинальные перемены. Посмотрите, в вашей жизни идут кардинальные перемены. Да еще и какие. Прекращайте, мальчишки, баловаться, негативничать. Прекращайте. Потому что вы так себя загоните, да, вот как посадили себя как будто под колпак, да, вот ничего не хочу, ничего не буду, настроения нет и так далее. Не нужно вот как за этой колючей проволокой смотреть на окружающий мир, потому что некоторые из вас вот так сидят дома, дом, работа, вот знаете, наблюдаете за какой-то вот социальной жизнью, как будто из окна в стороне, потому что нет ни настроения, нет ни желания, ничего нет. Но в вашу жизнь идет совершенно новая женщина, причем вы ее почувствуете интуитивно. У вас вот именно нежданно-негаданно идут повороты в личной жизни. После того, как вот вам было настолько хреновезно, вот я по-другому не могу назвать это, уж простите, да, за мой французский, в вашу жизнь приходит другая женщина, вы ее почувствуете интуитивно. У некоторых может проигрываться даже семья с этой женщиной, даже ребенок еще может быть. Женщина, которая вытянет вас вот именно из этого вот состояния вот заточения, да, когда вам ничего не хочется, какая-то апатия, она настолько, вот как эти стрелы, она настолько вот резко, неожиданно ворвется в вашу жизнь, она поменяет ее на 180 градусов. Понимаете, вам некогда будет скучать. Она настолько будет активной, эмоциональной, она настолько взбодрит вас, что вы поменяете абсолютно свой жизненный уклад. Давайте-ка еще посмотрим, какая же это женщина. Коротко посмотрим, что это за женщина появится в вашей жизни. Она очень веселая, она компанейская, она довольно привлекательная, ухоженная. Она прошла тоже, может быть, даже у кого-то вдова, может проигрываться, либо же она рассталась, вот когда ей было тоже безумно плохо. Она прошла, в принципе, вот ваш путь. Точно так, ей делали больно, только мужчина делал больно. Точно так. Она вот прошла такой этап, когда вот ничего и никого не хотелось. Но она смогла остаться королевой. Она не спилась, она не сгулялась, да, не упала ниже плинтуса. То есть она держала марку, да, она прошла вот этот вот сложный этап достойно. Она очень такая, знаете, закаленной жизнью, она очень уверенная в себе. Она такая, вот знаете, из таких женщин получаются очень классные ораторы. Вот она умеет настолько коммуницировать, с людьми общаться, что-то объяснять, учить, рассказывать. За ней, знаете, вот очень интересно наблюдать. К ней тянутся люди, она многое умеет, многое знает. То есть, ну, такая вот супервумен, наверное. Так, какая она еще? Посмотрите, тем более она у вас падает по судьбе. Некоторое время, возможно, вот вы с ней будете еще так, может быть, переписываться, да, перезваниваться. Это не значит, что вы сразу прыгнете в койку с ней. Нет. Это женщина из тех, которая не с первым попавшимся свяжется. Она перебирает мужчин. Чтобы ей понравиться, нужно ей соответствовать. Она не пойдет лишь бы с кем, понимаете? Хотя, в общем-то, вы с ней пару составляете. Вы как император, и она как императрица. Вы, в общем-то, подходите. Поэтому можете за это даже не переживать. Она не изгуляк. Она не будет бросаться, тем более прыгать в постель к первому встречному. Это ваш судьбоносный шанс, как я уже сказала. Эта женщина вам приходит по судьбе. Отношения довольно такие, знаете, эмоциональные, отношения активные. Она очень такая особо, знаете, постоянно куда-то мчит. Ей, знаете, вот все интересно. Вот такие женщины любят постоянно либо же путешествовать, либо ходить в какие-то вот интересные места, да, вот музеи, там, еще какие-то там выставки, я не знаю, как-то интересоваться всем, да, и она вот даже вас приобщит вот к своему жизненному укладу. С ней будет очень интересно. Посмотрите, как четко у нас выпало
Вот именно с ней она вас вот как бы, да, подымет из этого угнетенного состояния. Она поставит вас на ноги, ну, не в прямом смысле, да, она вернет вас к жизни. Вот как будто, знаете, вот как птица Феникс возрождается из пепла. Вот она вам настолько поможет морально вот вернуться к жизни, вот эта ее активность, энергия такая, да, она поможет вам вот стать самим собой, потому что вот очень долгое время, посмотрите, как было в начале расклада, вы просто убитый наповал вот вашей бывшей женщины, вашей ситуацией. И другая же женщина, вот, которая появится в вашей жизни нежданно-негаданно, она вернет вас к жизни, и, скорее всего, у вас не будет брак. Это будут действительно длительные, серьезные отношения. У кого-то гражданский брак, у кого-то официальный брак. Ну, как я говорила, даже ребенок может быть с ней. Очень классная женщина, очень позитивная, причем судьбоносная, еще раз повторяю. Поэтому не расстраивайтесь, у кого какие проблемы есть, да, может, кому не везет, у кого-то длительное время не было женщины. Ну, как бы, как говорят, и это пройдет, да, как на кольце царя Соломона было написано, и это пройдет. Поэтому вот этот ваш негативный период, который, может быть, уже затянулся, он пройдет, поверьте мне, в вашей жизни тоже появится женщина, с которой вы будете по-настоящему счастливы. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и всем пока!